Уважаемые друзья, меня зовут Сапрынская Дарья. Сегодня вы на лекции «Ветер слышит, ветер знает, как звучит Центральная Азия». Попробуем с вами разобраться и в понятии, и в регионе, и в том, как он действительно звучит. Мне кажется, стоит пару слов сказать о себе. Я являюсь научным сотрудником Московского государственного университета, получаю сейчас там степень кандидата исторических наук. И моя спецификация — это именно Центральная Азия, конечно, в ее таком ориентальном, востоковедном представлении. Поговорим мы с вами сегодня о ней, о музыкальной традиции. И для начала, мне кажется, нужно, так как это лекция музыкальная, развлекательная, да, мы должны с вами сразу какое-то музыкальное представление иметь. Мне кажется, если у нас будет грузить видео, горячее солнце, это, наверное, самая популярная песня, которая и говорит, что есть такое Центральная Азия. Воды Послушайте, глоток. вы знаете, конечно, эту музыку. В горячей пустыне не видно следа. Скажи, караванщик, когда же вода? Но мне бы захотелось сказать, давайте все хором, учку-дук, три колодца. Но я буду убавлять музыку. Действительно, на фоне играет одна из самых известных песен о Центральной Азии. Я не беру сейчас тексты Скриптонита или синглы Иманбека, но, как мне кажется, она действительно отражает то, что есть Центральная Азия. И со слов группы Яла довольно справедливо звучит суровый климат, ценность воды, и спасательным кругом там является учкудук, то есть колодец с водой, наполненный. И замечательно в этой песне же говорится, что Центральная Азия и вообще пустыня — это такой мираж. Но мы сегодня с вами в роли этого такого оазиса для нас будет просто Центральная Азия. Мы поговорим с вами о воображаемом пространстве, потому что сегодня мы в ней не находимся, хотя регионально Россия так или иначе имеет центральноазиатские территории, и мы имеем сопряженную историю. Но все равно в нашем представлении это что-то далекое и что-то иное. Начнем мы с вами с такого востоковедного, как мне кажется, приема. Это когда мы говорим, да не только востоковедного, это такого приема использовано в науке, в гуманитарной, когда мы обозначаем, собственно, предмет. И вот у вас на карте сейчас, на слайде сейчас изображено прекрасное и, как мне кажется, каноническое представление о Центральной Азии. Это известная работа Верещагина «Торжествует». Видите, это времена колониальной эпохи, когда Центральная Азия, и эта традиция общая, восточная, кажется каким-то регионом, где живут люди очень жестокие, суровые, но при этом красочные. И краска этой Центральной Азии торжествует, как мне кажется, очень сильно ориентальные представления тогдашних времен. Верещагин писал свои работы, как вы знаете, в конце XIX века. И, соответственно, это всего лишь представление имперское. Но сегодня и вообще Центральная Азия, безусловно, выходит за рамки этого полотна. Она всегда была разной. Тут проживали и кочевники, и оседлые, жили такие народы, как сарты и кыпчаки. И само это пространство всегда именовалось по-разному. Географический регион Центральной Азии — это придумка известного исследователя, географа Гумбольдта. Создан этот термин в XIX веке. Для российской истории или же истории Востока эта территория в разные времена называлась отлично. Из наших каких-то, мне кажется, скреп мы знаем замечательное произведение Бородина «Половецкие пляски». Это Центральная Азия. Степь Половецкая — это Центральная Азия. И, конечно, мы с вами помним памятник древнерусской литературы «Слово о полку Игореве». Да? Другое название, которое уже представляет восточную традицию, это степь Кыпчакская или же Дэшты-Кыпчак. А потом будет и арабская Мафазат аль-Гус, и Туркестан. Туркестан войдет в историю российского востоковедения. Мы будем говорить о западном Туркестане, как русском Туркестане и восточном Туркестане, который будет представлять сегодняшний Синьцзян.
Нужно сказать, что музыка, как и жители этих Туркестанов, Дешты-Кипчака, Мавернахра, то есть то, что за рекой, всегда не была однородной. Она представляла собой не только разные с точки зрения уже потом, в 20 веке созданного национального проекта, но и представляла иные хозяйственные культуры. Эти две традиции — кочевой и оседлый. И сегодня я вам вообще-то предлагаю чуть-чуть побыть кочевниками, чуть-чуть побыть оседлыми жителями и, так сказать, надеть на себя шкуру, вот представить себе, как это огромное пространство вообще может быть объяснено с точки зрения языка, с точки зрения музыки и вообще, что значит звук и музыка в пространстве кочевников. Ну, сейчас у нас будет развлекательная часть. Мне ужасно нравится говорить под эпическую музыку. Мне кажется, это звучит весело. Ну и кроме того, вот вы представляете себе, что вы — это девчонка, которая скачет на лошади по степи, и она видит такие огромные пространства, она обозревает их. И где же тут место звуку? Что она слышит? Мне кажется, она слышит только ветер, пожалуй, дыхание свое собственное, коня под собой, и все. И это пространство, его сложно описать, его сложно себе изъяснить человеку городской культуры. Да? Мы с вами жители абсолютно города. Мы не понимаем, что значит звук в этой области, что он собой представляет. И нужно сказать, что, конечно же, для кочевников звук играл очень важную роль, потому как, огибая огромное пространство кочевья, нужно было как-то сохранить свой месседж, нужно было его успеть передать. И на скаку, вы знаете, мне кажется, о великом думать тяжело. Поэтому песенная традиция, а точнее традиция текста и текста цикличного, то есть ритмичного текста с определенной музыкальной репрезентацией, здесь играла огромную роль, она служила средством сохранения информации. И даже в тюркских языках те, кто здесь ими занимаются, знают, что описательные конструкции часто играют более важную роль, чем глагол. То есть мы описываем пространство с точки зрения каких-то деталей. Нам важны детали эти не упустить. Так вот, музыка у кочевников именовалась как ку, кю или же ку, кёк. Существуют различные именования. Мы говорим о доисламском периоде. Когда придет в ислам в этот регион, это 8-7 век, конечно же, здесь сменится название, и музыка у нас будет уже звучить по-арабски, да, мусика. А потом уже придет Российская империя, и появится термин «музыка». Нужно сказать, что, конечно же, для кочевника музыка в первую очередь была связана с его голосом, потому как, находясь в степи, количество инструментов, которые у тебя находятся под рукой, ограничено, и голос самое первое. Но это касается, безусловно, всех традиций, всех древних представлений о регионе. И вот здесь мы с вами обращаем внимание к голосу. И нужно, конечно же, сказать, что музыка — это ритмическое средство сохранения информации. И первое, о чем, наверное, стоит вспомнить, это эпосы. Это эпосы, которые потом и даже сейчас сохраняют свое существование в качестве музыкального произведения. На самом деле музыка в регионе появляется с точки зрения немножко шаманского толка. И вот Каркут-ата — это древний герой эпоса, главный герой, мифический, первый шаман. Он создает так называемый смычковый инструмент кабус. Ну, это похоже на нашу балалайку, но только с двумя струнами. И, собственно, он задает эту тенденцию того, что через вот мелодическую традицию, через текст нужно передавать историю. И Манас является, наверное, как мне кажется, самым главным примером такого произведения. Вы знаете, что Манас — это символ Кыргызстана. Он находится в центре Бишкека, огромный памятник. Записал его русский исследователь Чокан Валиханов. Чокан Валиханов русский, да, звучит странно, но он служил в Российской тогда империи и был засланцем в регион. Единственный, кто достиг на самом деле территорий таких далеких, в том числе он записал Манас. И давайте с вами послушаем, что же из себя это представляет, такая песенная традиция, как она звучит.
И таких людей называют манасчи, то есть чтецы Манаса. На самом деле это совершенно шаманское обращение. Вы сейчас увидите текст, и он говорит, что весь мир — это Манас, и Манас — это весь мир. Через эпос, через героический эпос будет осуществляться объяснение мира и объяснение традиции как таковой. Вот мы здесь видим, как он объясняет эту традицию с такой жестикуляцией и интересными звуками. Ну, он дальше говорит о том, что Манас помогает в том числе ему выздороветь. Ну, вы понимаете, что это религиозный культ определенный, и, соответственно, он играет такую значимую роль. Но помимо Манаса существует еще множество эпосов, вот тот же самый Каркутата. Музыка будет обозначаться по-разному. Она будет и как кюй звучать в, скажем, пространстве текстологическом у тюркских кочевых народов. Также она будет звучать как жир, то есть стих. Будут такие чтецы жирао, будут и би, и манасчи, и кюйши, и другие. Но вы зададите, наверное, закономерный вопрос, а какой-то инструмент там существует? Ну, я уже вам рассказала про то, что был такой каркутата, который, собственно, первый музыкальный инструмент сделал. Но на самом деле вся эта музыкальная история обрела иную форму. Появились такие инструменты музыкальные, музыкальные произведения, которые назывались кюи. Вот мы с вами сейчас посмотрим самый популярный кюи у тюркских народов. Ну, как мне он просто больше всего нравится. Это кюи Адай. Адай — это один из народов младшего Жуза, очень воинственный. Видите, музыка такая тоже воинственная. Но нужно сказать, что история эта будет продолжаться, и, конечно же, каким-то образом мы будем видеть, что музыка, текст будут приобретать новые формы. Так вот, новой формой, как мне кажется, станет аналог современных рэп-баттлов. Это айтыс. Айтыс — это такой версус в фривольной, на самом деле, довольно тематике, но без оскорблений, кстати. Вот это не свойственно тюркским народам и, скажем, прямо тем, кто читает айтысы. Давайте немножко кусочек посмотрим, а потом я объясню, в чем его интерес. Он играет вообще. Тербелтіп мүлгіп жатқан еу шыңдарыңды серттесіп сегіз ақын ауысымға кірді көз салған күрең байша қалың елім ішінен даралап ал шындарында Вот, значит, в такой форме сидят два чтеца айтыса и соревнуются в своей импровизации. Кто лучше придумает? Все это происходит вместе со струнным инструментом, то есть мы видим сочетание чтения, эпическое чтение и, соответственно, инструментальное. И вот в такой форме подобное соревнование будет очень пестоваться советской традицией. Нужно сказать, что в рамках Советского Союза уже появится множество вот этих вот айтысных сборищ, и сейчас они, кстати, остаются популярными. И по телевидению их действительно будут показывать. Вот это запись телевидения. Так есть. Но кроме песенной традиции, кроме чтения, кроме музыкального исполнения, есть еще и, конечно, танцы. Есть известный такой танец Кара-Джорго, который заставляет все ваши суставы двигаться. Интересный танец. Почему? Потому что он тоже, как и чтение Манаса, носит целительный характер. А теперь мы с вами быстро пробегаемся и идем уже к оседлой традиции. Мы сказали с вами, что Центральная Азия, очевидно, разделена на кочевников и оседлых. И вот мое первое знакомство с такой оседлой традицией связано, как мне кажется, с замечательным таким ансамблем. Там свадебная музыка. Да, свадебная музыка. Видите, здесь разный набор инструментов. Я парочку вам назову. Дайра — это разновидность бубна. Вот видите, такой молодой человек играет. Рибаб здесь есть. Это двусторонний смычковый инструмент. Кроме того, здесь есть зурна или сурнай, ну, по-разному будет именоваться. Это вот эта вот длинная трубка как раз. И они довольно интересно ей обращаются. Вот просто посмотрите на движение. Нам бы такие на свадьбе. Ну и, конечно, дудук тоже
Маленькая трубка. И все это будет воплощаться в совершенно иное представление о музыкальном строе, о ладовости. И нужно сказать, что музыка в среде оседлых уже будет иметь иное представление, она уже будет иметь математику под собой. Будут известные деятели, которые свои стихотворные произведения будут переносить в музыкальные произведения. Эти музыкальные произведения, которые имеют во многом отражение в суфийской поэзии, будут называться шаш-макомы. Вообще шаш-макомы — это, то есть 6 макамов, да, это на самом деле разновидность вокально-инструментальной музыки. Она зародится, мы говорим о Центральной Азии, будет популярна на территории Узбекистана и Таджикистана, и сейчас она входит в нематериальный список культурного наследия человечества. Сам шаш-маком будет иметь очень интересную конфигурацию, потому что он вот как раз-таки отражает собой цикличность, музыкальную цикличность. И в рамках вступления инструментального, а дальше обращения уже к голосовой традиции, певец или певцы будут исполнять партию, которая в арабской традиции будет называться наср, и будет нечто похожим на, собственно, суфийскую, ну, это и будет суфийская поэзия. Давайте посмотрим то, что есть в Синьцзяне. Ну, там есть маком, состоящий из 12 частей, и кажется мне он тоже довольно интересным. Тут практически те же инструменты, но дутар еще. И мне кажется, это уже такая более танцевальная музыка, под нее хочется в пляс спуститься, очень веселая, но часто шаш-маком на самом деле о грустном, имеет глубокий очень смысл, душевный смысл. Интересно, что шаш-маком появляется в доисламскую эпоху, но он является той чертой, тем, на самом деле, средством музыкальным, которое сохранится в Центральной Азии и станет обязательной частью организации придворной музыки. И за счет шаш-макомов Бухара станет, конечно, абсолютно очень известной. И интересно, что вообще в нашей традиции до нас шаш-маком сохранят не местные жители, а бухарские евреи. Сейчас давайте, собственно, этих бухарских евреев с вами и посмотрим. Так. Вот это один из таких героев. Обратите внимание на этого молодого человека с деньгами. Ну, это свадебное, конечно, выступление. И что интересно в нем, в том, что на самом деле шаш-маком вот в такой среде бухарских евреев очень популярен. Огромная община бухарских евреев проживает в Штатах. И вот они там приглашают артистов из Бухары специально для своих выступлений. Но мир макама на самом деле представляет собой созвучие, как мне кажется, звуков, да, вот этого музыкального представления о Центральной Азии. Он сочетает в себе музыку, которая для них, для исполнителей макома, это наркотик. И вот такой наркотик, который на самом деле, как шаманские тексты у монашчи, приводит их в экстаз. Видите, казалось бы, да, разная хозяйственная традиция, но музыкальная очень-очень похожа. Мир макома действительно единение для народов Центральной Азии, но мир меняются и формы этого созвучия. И сегодня мы сейчас перейдем уже к такой более актуальной части сегодняшней лекции. Конечно, меняется, собственно, и ее созвучие. Оно уже не представляется миром макома давно. Ну, это, наверное, весело смотреть, я понимаю. Значит, другим уже оно является. И мы знаем с вами, мне кажется, много героев
Над некоторыми мы потешаемся, некоторых мы слушаем. Например, как я уже вам говорила, Скриптонита или же Сивару или Димаша Кудайбергена. Это все выходцы из Центральной Азии. Но мне кажется, один выходец из Центральной Азии заслужит вашего отдельного внимания. Давайте послушаем его. Именно это Гурбангулы Бердымухаметов исполняет рэп. Но вы должны закономерно спросить, а вот как же так? Они что, ушли от чтения Шашмакама, Манасчи и других произведений характерного традиционного представления? Ну, так и есть. Только каким образом Запад дошел до этого региона? Как он стал объединять всю эту историю? Не только Курбангулы — это пример, читающий рэп, но мне кажется, это такой самый политизированный пример и самый веселый. Мы тут с уважением относимся абсолютно. Вы скажете, что у музыки нет границ, и, безусловно, будете правы. Но всегда есть те, кто задает тенденции, те, кто является zeitgeist, то есть духом времени. И, конечно, это Запад, это западные, скажем, аллюзии музыкальные, это и рэп, это и джаз, и разные рок-н-ролльные традиции. И вот сейчас мы с вами будем смотреть на советский пэк, на набор, что же такого Советский Союз придумал, и что он сделал в рамках музыкальной традиции, чтобы все голоса этой бесконечной Центральной Азии объединить и придать им какую-нибудь новую форму. Но первое, о чем нужно говорить, это, конечно, классическая музыка. Сейчас я включу замечательного этого представителя из оперы «Ком Дева Мадан». Я вам говорила, что эпос играет огромную роль в музыке Центральной Азии. И что произойдет? Этот эпос перейдет в совершенно иное представление. Теперь он станет эпосом классической оперной музыки или же балета. Будут написаны в рамках Советского Союза «Кызжибек», «Лейли и Меджнун», появится опера «Манас» и другие будут балеты. Созданы обязательно будут оркестры с национальными, которые включат в себя национальные инструменты. И это все, что касается классической музыки. Давайте чуть его послушаем. Вот такая вот история, тоже про любовь. Это обязательно, мне кажется, условие любой оперы в национальном контексте. Но что здесь важно, подчеркнуть тот факт, что на самом деле в Центральную Азию классические представления о музыке, конечно, приходят через Советский Союз, и каждая опера будет создана в соавторстве с каким-нибудь советским, скажем, западным композитором. Он не обязательно будет происходить из русской среды, он может быть разным с точки зрения своего этнического происхождения, но часто это будут такие парные произведения. Но что же будет касаться эстрады? Эстрада в Центральной Азии получит свое очень интересное представление. Конечно же, мы с вами знаем замечательных див, которые наравне с Аллой Борисовной Пугачевой будут занимать строчки тогдашних рейтингов. Это, например, Юлдус Усманова, Роза Рымбаева, азербайджанская Айгюн Казимова и другие. И все они будут играть очень важную роль для музыкальной эстрады. Там будут и мужские роли. Но когда мы говорим с вами о Центральной Азии, женщина в таком, скажем, одеяние уже не будет в этот момент являться чем-то необычным. Пройдет период, когда наше правительство, советское правительство, сделает, не наше уже, советское правительство сделает реформы и так называемый проведет худжум, политику, которая проведет эмансипацию женщин на Востоке. И с этого момента, то есть мы говорим о 30-х годах, закончится в 1926 годах, женщина будет представлять собой такой светский вид. Давайте послушаем, как она поет.
мне кажется, это вполне себе современный хит. Вот такая вот Юлдус Усманова здесь у нас исполняет песню. И дальше мы с вами двигаемся к иным музыкальным представлениям, а именно группе, которая наряду с Виа Ялла, а даже на самом деле, как мне кажется, намного больше, будет представлять такую замечательную уже современную традицию вокально-инструментальных ансамблей, которые будут созданы на самом деле в каждом уголке Советского Союза. Сейчас я вам покажу классный ансамбль «Дос Мукасан». Это советский казахский вокально-инструментальный ансамбль. Он будет создан студентами Казахского политехнического института в 1967 году в Алма-Ате. Основатели ансамбля и его исполнителями будут Дасым Сулеев, Мурат Кусаинов, Хамид Санбаев и, собственно, и Александр Литвинов, конечно же. И название этого ансамбля возникнет из имен, собственно, участников. Вот, значит, ДОС, лидер ансамбля Дасым Сулеев, Мурат Кусаинов, Хамид Санбаев, Сан и Саня, или же Александр Литвинов. Позднее к ансамблю присоединится Дрига Турсунова, Шарип Амаров и другие. И что интересно, их музыка приобретет такой джазовый оттенок. Это не будет просто попса или такая эстрада в немножко кондовом представлении, а это будет действительно заигрывание с западной традицией. Давайте посмотрим. Махаббаттың құдірет күші әлдилер, екі жақтың табыстырған жүрегім, жастық жауыласыңдар манағы мейірім, бақыт сыйлап ұсындықты гүлдерім. Ой үстінде тәтті күнде, жашыбайлар шат күлімдер, ән салайық би билейік, жарықтасын шаттығымде. Мне не хочется отвечать, мне кажется, такая классная драйвовая музыка. Видите, ребята ничем не хуже Битлов или каких-нибудь других исполнителей. Вполне себе заигрывают со зрителем. И смотрите, как активно двигают плечами. Но на казахский лад, да? Поют на национальных языках, создают национальный контекст. И сейчас они до сих пор являются звездами местной эстрады, воспринимаются очень сильно и ценятся как такие зачинатели рок-н-ролла в Казахстане. Таких ансамблей будет много. Дослушаем, и я дальше буду продолжать. Но, конечно, мне кажется, вам такая Центральная Азия, наверное, не представляется, если вы в Советском Союзе не жили. И важно, что музыка находит свое современное представление, потому что она, безусловно, теряется, если мы не поем песни и не вспоминаем эти закадычные мелодии. Но может ли исчезнуть национальный контекст вообще? Конечно же, нет. Мы должны понимать, что в таких ансамблях будут часто использоваться национальные инструменты. Туда будут добавляться, например, выступления кюйши тех же самых. И вот в Советском Союзе будет довольно известный ансамбль «Гульдер». Он считается вообще-то почему-то первым женским эстрадным ансамблем, который будет исполнять вот такие песни рок-н-ролльного типа. Но нужно сказать, что мне кажется, он не был далеко первым, вот, потому что это спорный вопрос. Но, тем не менее, девушки там замечательно использовали национальное, и звучали они очень игриво. Подобных ансамблей появится очень много. Это будут и Гульдер, и ансамбль Арай, и вообще из казах, да, мы скажем, концерта выйдут огромные концертные бригады. Балабраун, Медео, Семенменте, Текүй, Каздарай, Перне, Руан и другие. Такие же появятся и на территории Кыргызстана, Таджикистана, Туркмении. И все они будут представлять современную для тех времен попсовую историю. Безусловно, они будут
будут созвучны тенденциям западным. То есть Советский Союз таким образом через общее культурное, создание общего культурного контекста будет помещать и Центральную Азию так близко к этим музыкальным традициям. Но, конечно же, наверное, самый загадочный и, как мне кажется, очень вкусно звучащей темой будет создание ферганского или среднеазиатского джаза. Когда мы говорим об этой школе, конечно, нужно в первую очередь понять, что джаз в Советском Союзе испытал сильные изменения, и коллеги, которые занимаются джазом профессионально, наверное, могли бы намного больше, чем я, рассказать. Но что здесь интересно? Джаз в контексте Центральной Азии — это уже второй заход. Вначале джаз в Советском Союзе приходит вместе с Утесовым. Да, мы знаем, что он создаст такое направление тео-джаз, где музыка будет пестовать такую историю, связанную, конечно, с пролетариатом, о том, что в первую очередь советская власть здесь обращает внимание на музыку, на джаз как музыку ущемленного класса, но с изменением дискурса, с изменением политической истории джазу будет дан запрет, и только в 60-х годах мы увидим появление и возвращение огромного числа джазовых фестивалей. И вот тут запоет Фергана. Вот тут появится огромное количество музыкальных ансамблей, которые будут представлять советский восточный джаз. Он будет состоять не только из представителей, конечно же, Востока, Средней Азии, но он будет включать в себя и Азербайджан. Кроме того, мы можем просто сказать о джазовой традиции во всем Советском Союзе. Но сегодня, так как наша лекция про Центральную Азию, посмотрим на пример, как мне кажется, наиболее приятный и известный. Это музыкальный коллектив «Сато». Такой отрывочек из этого замечательного произведения. Вообще все эти видео вы можете найти на Ютубе. Там есть и Сато, и Гюнеш, и Фирюза, и Гая, и другие. И нужно сказать, что в Советском Союзе будет происходить множество музыкальных фестивалей. Это будет джаз-60, джаз-66, 70 и так далее. Будут сборы целых лиг молодых музыкантов. Это «Голос Азии» и другие. Нужно сказать, что ансамбль Сато будет создан Леонидом Атабековым в 1974 году. Они инициируют, собственно, организацию этого музыкального ансамбля еще по типу ВИА, но уже с джазовой интерпретацией. Будет этот ансамбль создан в его родном городе Фергане, и потом он станет известен через множество музыкальных фестивалей. Один вот как раз-таки в этой череде — это Алматинский фестиваль, который пройдет в 1988 году. Интересно, что на самом деле Сато привнесет, вот, если вы услышали, да, эту музыку, она вот не представляет собой такого вот восточного характера. Где-то сохранится эта восточность. Да, она сохранится. Это будут разные произведения, в том числе и у Сато, и у Гюнеш, и у Фирюзы, куда будут включаться макамные традиции по большей степени. То есть восточная музыка будет передаваться через тот эпический текстовой формат макама и тех инструментов. Наверное,
большее, что меня впечатляет, это их музыкальный состав, потому что они, как мне кажется, заигрывают с публикой ужасно. Это видно и у ВИА, и видно это еще и через музыкантов, которые будут играть в разных этих ансамблях. Но вот об одном я хочу вам сегодня рассказать. Это Решат Шафи. Это туркменистанский сегодня, да, мы скажем, музыкант. Начинал он свою карьеру в джаз-роковой группе «Гунеш». Она была создана в 70-м году в Ашхабаде при Туркменском госкомитете по телерадиовещанию. Ну, давайте его посмотрим. Мне кажется, он чудесный. Вот такой совершенно необычный чувак, как мне кажется, просто джазмен. И нужно сказать, что Решат Шафи войдет в книгу рекордов Гиннесса, потому как он сыграет на самой большой барабанной установке. Как я уже сказала, начнет он свою карьеру в Ашхабаде аж в 70-м году, но завершит ее он уже на европейских сценах. Он будет играть практически на всех известных джаз-фестивалей и на самом деле создаст ряд своих актуальных шоу, где будет сочетать вот барабаны с обязательно этникой и будет включать в эту этнику не только историю, связанную с Туркменией, или мы скажем с среднеазиатским джазом, но и включит туда индийскую традицию, добавит туда и арабских всяких музыкальных аллюзий. Поэтому чувак будет действительно стоящий, и будет у вас время обязательно посмотреть про него побольше. Нужно сказать, что в этот момент вообще его заметят первый раз за пределами Туркменистана в Тбилиси в 1980 году. И тут хочется переброситься, как-то затронуть эту кавказскую тему. Тбилиси в музыкальной традиции, в советской музыкальной, скажем, на советской музыкальной карте он займет очень важное место, потому как там будут происходить очень важные музыкальные фестивали, открывающие подобных музыкантов. Решат будет отмечен там специальным дипломом как лучший барабанщик. Из ансамбля «Гунеш» Станислав Морозов будет выбран лучшим саксофонистом, а весь коллектив «Гунеша» они займут аж 2-е место на всем фестивале. Там будут играть разные участники советской сцены, рок-музыки тех лет, например, «Машина времени», «Аквариум» и другие. И, в общем-то, Решат Шафи среди этих героев займет вот такое важное место. А сейчас я хочу, чтобы мы с вами перешли к продолжению музыкальной истории, но уже поиграли. Я сказала вам, как мне кажется, очень важный тезис о том, что Советский Союз в первую очередь стал проводником Запада в музыкальном отражении на Востоке, на территории Средней Азии. Но что образовалось с музыкой потом? Что с ней случилось? Она как-то растворилась? Что с ней стало? Давайте посмотрим на 90-е годы и попробуем с вами угадать, на какие, скажем, российские примеры это похоже. Кто участвовал в этой игре, вы не подсказывайте, пожалуйста. А кто не участвовал, принимайте участие. Это такой типичный сабантуй. Да, мы знаем, что это довольно известное действо. Но это тоже не один, мы хотели ответить. Да, «Ласковый май», действительно. Видите, веселье какое. Центральная Азия будет уже не создавать свое в композиции, да,
с западными образчиками, а перепевать примеры из российской сцены. Меняется абсолютно отношение. То есть, если мы с вами сейчас будем подводить какой-то итог игре, об этом поговорим, чуть послушать. Ну, просто на танцы классно смотреть, когда нельзя танцевать, конечно. Ну вот да, действительно, это «Ласковый май». Такие веселые девчонки и мальчишки. Это 80-е, ну, это уже 90-е годы. Видите, совершенно свободные одежды, никакого признака ни исламизации, ничего. Хотя сейчас в регионе мы это наблюдаем, это существует, особенно то, что касается территории Кыргызстана или же Узбекистана. Мы знаем, да и Казахстана, мы знаем про все эти моменты. Давайте следующее попробуем угадать. Но это сложнее, это нужно угадать клип, который был использован. Это узбекская певица Фаруза, и поет она на арабский лад «Ялла хабиби». Вы должны громко. Да, Майкл Джексон. Я предлагаю посмотреть. Почему? Потому что это веселый момент. И сама Фируза, она бесконечно прекрасная, как мне кажется. А графика. Теперь, мне кажется, прям челлендж угадать, что же это за песня. Не каждый сможет. Давайте попробуем. Западная песня, перепетая туркменскими ребятами. Asmandaki ay Doğun bulsun sen min batıma Guşuray Знаете, сразу сложности у вас на лице написано, что же это такое. Оригинал я не покажу, честно. Музыковеды. Догадается ли кто-нибудь, что же это за произведение такое? Сцены, поп. Лоуренс, ты знаешь? Что? Ну, близко. Это Эйка на-на-на. Ну, можно ради уже веселья досмотреть этот клип, но это очень известная песня на самом деле. Все вы ее знаете, просто, видимо, артисты имени не помните, но так ради интересно загуглите «Эйка на-на-на» и посмотрите, как круто ребята это перепели. А сейчас пару cool stories в продолжении всего этого. Этот материал сделал Ян Матусевич, он исследователь из Соединенных Штатов. И вот сейчас я была на конференции в Брюсселе, и там с ним познакомилась. Это была довольно смешная история, потому что Ян какими-то, не знаю, дорожками его судьба вывела в Брюссель на ту же самую конференцию, и мы пообщались про эту музыку. Он мне сказал, что это для него был целый челлендж собрать все эти музыкальные истории. Ему помогали ребята, которые изучают разные языки, арабский, персидский, вообще множество других, потому что, оказывается, в Штатах тех, кто с такой музыкальной традицией знаком, очень-очень мало. Ну, что понятно, да? Туркменский контекст и нам сложно понять, но зато на можно перепеть. Диджейский пульт мой должен чуть-чуть сейчас приглушиться.
И хочу вам рассказать про то, что происходит с современной сценой в Центральной Азии. Ну, я не буду вторить те имена, которые уже говорила, просто расскажу про концепты. На самом деле перепевание как таковое набирает все, как мне кажется, оно остается устойчиво популярным. Например, когда мы с товарищами были в Узбекистане, и нас встречала делегация поздравительная, представленная Узбекским университетом, они пели под фонограмму прямо перед нами русскую песню, что-то типа Зыкиной, и совершенно этого не стеснялись. Для нас это было каким-то очень чудным представлением. То есть вот все, чтобы я сейчас, вместо того, чтобы говорить, включила бы фонограмму. И мы на самом деле не поняли, почему же это так. А оказалось, что шоу, которое является самым популярным, на тот момент являлся одним из популярных в Узбекистане, это было шоу-пародий, когда вы под музыку западного или любого другого исполнителя открываете рот. И это передалось и в любые другие направления, другие сцены. И вот как раз-таки, мне кажется, это связано и с этим. Но на самом деле центральная азиатская сцена, она не является такой исключительно повторяющей. Она и генерирует огромное свое количество новых интерпретаций. Действительно, она включает в себя западные движения. Ну, например, последнее, наверное, о чем я хочу вам рассказать. В 2003 году на территории Бишкека будет происходить очень крутое рейв-движение. Потом появится и ряд музыкальных фестивалей, продолжающих эту традицию. Но в чем будет их фишка? Во-первых, как такового сквота, да, что на самом деле можно соединить с пространством для рейва или же соединить вообще с какой-то техномузыкой, на территории Центральной Азии, ну вот как культурного феномена не было. И поэтому ребята создают уже на развалинах, вот все, что сейчас у нас становится популярным, создание заводов, каких-то их переформатирования, они создают на территории вот подобных заводов такие, не скажу, что сквоты, а просто ангары, где начинают играть рейв и вообще двигаться круто и стильно. Но есть ряд музыкальных видео, которые иллюстрируют, вот что же там в этой рейв-культуре происходит. На самом деле лидирующие позиции и те, кто двигают музыку там, это скорее представители или, скажем, выходцы из России, то есть они скорее русские, чем киргизы. И девчонки, которые там двигают бедрами, да, это тоже девчонки из России, никак не киргизские. Хотя и киргизок на видео я почему-то не заметила, но, возможно, они там и были. Рейв-культура довольно там представлена фрагментарно. И мы знаем, что контекст культурный сейчас, он говорит нам о такой сильной исламизации региона, о том, что девушкам нельзя, например, одевать очень открытые одежды. И, например, в Кыргызстане примерно в эти же сроки пройдет такая кампания, ну, чуть-чуть попозже, конечно, я вам вру, в 2015 году она пройдет, в 2016 будет она называться «Моя страна. Куда мы катимся?». И вот эта «Моя страна. Куда мы катимся» будет создана в виде плакатов. По всему Кыргызстану будут развешаны такие плакаты. С одной стороны будет представлена девушка в национальном костюме, а с другой стороны девушка в хиджабе. И то, что будет в хиджабе, будет носить с собой такой серый оттенок, а, соответственно, подсвеченная яркой будет национальная одежда. Но никак не европейская, никак не светская, как бы мы могли бы ее обозначить, а именно либо национальная, либо исламская. Это интересный феномен. Вообще, мне кажется, интересно было бы посмотреть на музыку формата рейва, но только под исламский толк. Хотя, как мы знаем, в Саудовской Аравии, кстати, такие фестивали проходят. Это ничего нового. Но для Центральной Азии темами становится не просто создание субкультуры, потому как они, если мы уже пережили этот этап, и у нас сейчас субкультура развивается очень активно, они как бы только к нему подступаются. И хочу вам рассказать про крутой фестиваль, который организуется в Узбекистане.
Этот фестиваль посвящен климатическим изменениям. Его делают ребята по проблеме Аральского моря. И на самом деле я хотела вам видео это продемонстрировать. Вот видите, этот фестиваль называется «Waiting for the Sea». Фильм будет создан на европейские деньги. И там, если посмотреть спонсоров, конечно, это все представлено европейскими различными институциями. Но это отдельная тема для рассуждений, влияние некоммерческих организаций Запада на формирование контекста в Центральной Азии. Довольно интересная тема, потому как множество движений, связанных не только с правами или же, не знаю, с гуманитарной помощью, вопросами Аральского моря, климатических изменений, а просто насущными проблемами будут двигаться европейскими организациями. Наши в этом смысле не так сильно представлены, я имею в виду формат мягкой силы, а китайцев вообще в регионе довольно сильно боятся. Ну, давайте чуть посмотрим этот фильм. Это про техномузыку как раз. Я думаю, не нужно переводить, да? Известно, что Аральское море было 60 лет назад четвертым морем в мире. Ирригационная политика, да, она изменила полностью Аральское море. Это огромная трагедия, мировая трагедия, все, что происходит с Аралом. Но суть в том, что на самом деле ребята сделают из этого пространства, вот видите, оно такое пустынное, сделают там музыкальный фестиваль. И он будет, как меня, например, степь пугает, мне кажется, также должен он и музыкантов немножко пугать, потому что это довольно сложная с точки зрения политического контекста и вообще природного контекста территории. Это видео, оно очень показательно, но фишка его не в том, что, хотя и в том, что оно рассказывает про Арал, как про территорию, где настолько пустынно и нет людей, что техномузыка там имеет свое определенное отражение. Этот фестиваль вот не так давно произошел, год назад всего, до пандемный год. И, соответственно, и видео-пост этого фестиваля вышло. И мне кажется, что подобные проекты, они как раз-таки сейчас могут формировать этот культурный контекст. То есть Центральная Азия должна быть известна не только Иманбеком или кем-нибудь еще, но и вот подобными историями, субкультурными историями. И, как мне кажется, вот этот процесс, то, что мы больше и больше все знакомимся с музыкантами из этого региона, все больше слышим. И хотя на самом деле для советской сцены это не было чем-то новым, да, это для нас, современного уже поколения, это что-то новое и неизвестное. А сейчас мы с вами все знакомимся с этим больше, и кажется, что это какие-то совершенно иные артисты, но на самом деле не так. Это все общее наше. Я надеюсь, что вы немножко познакомились с музыкальной культурой Центральной Азии. Мы с вами начали неспроста с номадической традиции. Посмотрите, какое обличие она получила в современной музыке. Да? Как сохранились кюи курмангазы того же самого, и как шашмаком перебрался вдруг в джаз и в совершенно другую музыкальную традицию. Вот такая музыкальная поэтика Центральной Азии. Желаю вам хорошего сегодня вечера, и на этом все.